человеческих. Блаженная Старице Матрона, слепоту и немощь телесную, по очищению духовному от Бога приявшая, даром прозрения и чудес обогатилася еси, и венцем небесным от Господа украсилася еси. Сего ради и мы благодарне венец похвальный приносим Тебе вопиюще. Радуйся, праведная Мати Матрона, теплая о нас к Богу моли. Ангел во плоти явилася Иси на земли, Матрона блаженная, исполняющий волю Божию, аще Рождество Твое в слепоте телес не бысть, но Господь, умудряй слепцы и любяй праведные, просвети духовные очи Твои, да послужишь людям, и дела Божия явятся через Тебе. Мы же с любовью вопием Ти, таковая. Радуйся от младенчества Богом избранная, радуйся благодатью Духа Святого от пелена синенная. Радуйся даром чудес из млада обогащенная. Радуйся премудростью от Бога свыше исполненная. Радуйся мысленным очим о волю Божию прозирающая. Радуйся слепослующих умом мудрецов века сего посрамляющая. Радуйся души заблудших Богу приводящая. Радуйся скорби и печали утоляющая. Радуйся, праведная Мати Матрона, теплая у нас Богу молитвенница. Видяще людие и иереи, егда крещаше тя блаженная, чудный стол поблачный над главою Твоею, и обонявши благоухание велие, дивлякуся, что уба сия траковица будет, поюще Богу аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разум имея просвещенный, и иерей Божий Василий позна, яко крещаемая от него сосуд благодати Божия есть, и тя, праведная Матрона, отроковицу святу нарече, от нашего же усердия приносим ти похвалы сия. Радуйся во свете купели благодатью Святого Духа облагоуханная. Радуйся на персих твоих крест запечатлений имевшая.
Радуйся, молитвеннице, от Бога людям дарованная. Радуйся, священнее угасимое, пред Господем сияющая. Радуйся, даром чудотворения, от Бога прославленная на земли. Радуйся, весем неувядаемым, от Господа увенчанная на небеси. Радуйся, милости Божия, грешным возвещающая. Радуйся, от источника воды живые, жаждущие напояющая. Радуйся, праведная Мать и Матрона. Теплая у нас к Богу молитвеннице. Силу Божия благодати ощущающий, еще во младенчестве сущий, Матрона блаженная, ко иконам святым устремлялась еси, и чистым сердцем, и младенческими усты хвалу Богу возглашала еси. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имущий от Бога дар прозрения из детска, блаженная Мати, сокровенная сердец, приходящий к Тебе ведущий, и он им будущее, яко настоящее сказующий. Многие люди на путь благочестия направляла еси, тем же прославляющий Бога, умудряющего слепцы, вопием Тебе, Сице. Радуйся, дивная провидице, радуйся, сокровенный грехов обличительнице, радуйся, помраченной душею, пресветлая наставнице, радуйся, заблудших милостивая путеводительнице, радуйся, звездо верный путь указующая, радуйся, свеча во тьме века сего светящая, радуйся, единому Богу послужившая, радуйся, козни дьявольские, благодатью Духа Святаго попрошая. Радуйся, праведная Мать и Матрона, теплая нас к Богу молитвеннице. Буря недоумения и смятения о чудесех Твоих в людях развеяся, Мати блаженная, идти вразумившу их Господу, дивному во святых Своих, прославиша и восхвалиша Тя, Богу же с благодарением воспеша. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышавши людие, Мати Матрона, яко помощь в недузях душевных и телесных подаеши, прихождаку к Тебе со упованием, и совет благоприятен, и исцеление получивше, благодарящий Бога, воспеваху Тебе.
Радуйся, яко болезнующих и страждущих душею приемлеши. Радуйся, яко мир душам скорбящим даруеши. Радуйся в заблуждении их сущих в разумительнице. Радуйся, благочестия учительнице. Радуйся, печали наших утомительнице. Радуйся, в скорбях утешительнице. Радуйся, благая бессребренице. Радуйся, недуга всяческих безмездная врачевательнице. Радуйся, праведная мать и Матрона. Теплая у нас к Богу молитвеннице. Богатечная звезда воссияла еси, Мати блаженная Матрона, во дни лихолетия в Отечестве нашем, яко новая исповедница, иго Христова, дерзновенно и безбоязненно, через все житие пронесла еси, и благодатью Божией укрепляема, подавала еси недоумевающим вразумление, страждущим ослабу, больным исцеление, благодарственно зовущим Богу Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Мнозе российские люди, чудеса и исцеления, Божиею благодатью от Тебе подаваемая, хромым хождение, расслабленным и на одре лежащим исцеление, беснующимся духов злобы отгнание, устремившаяся к Тебе, Мати, яко к источнику неисчерпаемому, от Него же испивше обильно, умиленным сердцем возопиша Тебе таковая. Радуйся на путь правый от младенчества призванная, радуйся, праведнице, от Бога нам дарованная. Радуйся, целительнице, недуги наши исцеляющая. Радуйся, в нуждах наших скоро помогающая. Радуйся, душе полезными, советы нас вразумляющая. Радуйся, недоумение наше скоро разрешающая. Радуйся, духи нечистые от человека отгоняющая. Радуйся, всякого зла молитвою Твоею ограждающая. Радуйся, праведная Мать и Матрона. Теплая у нас к Богу молитвеннице. Провозвестник святости и праведности жития Твоего, блаженная Мати, явися, святый и праведный Отец Иоанн Кронштадтский, егда узретя во храме и наименоватя свою преемницу, та же и осмы стол проси. Все же, слышавши сие, прославиша Господа, возглашающая Ему песнь,
Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воссия молитвами твоими, Мати Матрона, свет благодати Божия в сердцах неведущих Бога и грехми многими прогневляющих Его. Тие же, видящие чудеса, Тобою совершаемая, обращахуся ко Господу, ублажающий Тя сице. Радуйся подвиги Твоими, Бога прославляющая, радуйся славу Божию нам являющая, радуйся неверных на путь правый наставляющая, радуйся грехми оскверненные молитвами Твоими очищающая, радуйся к покаянию нас призывающая, радуйся за все благодарите Господа нас вразумляющая, радуйся храм Божий любите нас научающая, радуйся в ограду церковную расточенные овцы собирающая, радуйся, праведная Мати Матрона, теплая нас к Богу молитвенница. Хотящие Пресвятую Владычицу нашу Богородицу достойно ублажите, Мати Матрона повелела еси людям написать и всечестный образ ее, взыскание погибших именуемый, и в храме Божием веси твои я водворите, да все, взирающие на светлый лик пречистые, со умилением восхвалят ю, Господу же возопьют, Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Новую тебя заступницу, молитвенницу и ходатайцу к Богу дарова Господь, в годину тяжкую людям российским, мнозибо отпадоху от святые церкви, ты же, мати, маловерная и заблудшая, наставляла еси словом и делом, являющие дивные чудеса Божия, тем же воспеваем ти, Сице. Радуйся, страны нашей российские, неусыпная печальнице, радуйся, спасение нашего ходатайце, радуйся, Бога суди и праведного умилостивительнице, радуйся, недужных и обидимых покровительнице, радуйся, немощных и безнадежных помощнице, радуйся, противу духов злобы непрестанная воительнице, радуйся, яко трепещутся князи бесовские, радуйся, яко радуются о тебе ангелы и человецы. Радуйся, праведная Мати Матрона, теплая она.
нас к Богу молитве несе. Странно, маловерным и неразумным бысть, как ослепорожденная, видите и ведите может, не точью настоящая, но и будущая, не ведях обо силы Божия, в немощи человечести совершаемая, мы же, блаженная Мати, премудрость Божию в Тебе явленную зряще, вопием Богу, Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Всяческие досаждения и обиды, изгнания и укорения претерпела еси, блаженная Мати, не сетующая сем, но за вся благодарящий Бога, сим же и нас научаешь, терпеливо нести крест свой, Тебе же благохвалите тако. Радуйся молитве непрестанно пребывавшая, радуйся духом злобы, постом и молитвою отгнавшая. Радуйся, мир благодатный сяжавшая. Радуйся, любовью Твоей многие о кресте беспосавшая. Радуйся, житие Твоим изрядно людям послужившая. Радуйся и по кончине Твоей людям непрестанно помогающая. Радуйся и ныне нашим прошением теплевнимающая. Радуйся уповающих на помощь Твою не оставляющая. Радуйся, праведная Мати Матрона, теплая о нас к Богу молитвеннице. Всякие скорби и болезни, аще и претерпела еси, Мати Матрона, непрестанно ведущий брань с силами тьмы, обличающий козни и коварство их, и изгоняющий бесы от одержимых, обачи до кончины дней Твоих, помогала еси страждущим, недугающим и скорбящим, присно поющий Богу Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Вети многовещание, не возмогут достойно прославить и святое житие Твое и чудеса, силою Божию Тобою творимая, предивная старице. Мы же, хотящи псаломски хвалите Бога во святых Его и подвязаеми сердечную любовью, дерзаем петь и Тебе, таковая. Радуйся, узкий путь и тесная врата избравшая. Радуйся, добродетельми многими просиявшая. Радуйся, всетленная в житии Твоем отвергшая. Радуйся смирением, яко венцем дорогим украшенная.
Радуйся, евангельский Яков, птица небесная, на земле пожившая. Радуйся, Сыну Божию, не имевшему где главу поклонить и последовавшая. Радуйся, ныне в обители Христих веселящаяся. Радуйся и нас, грешных, молящихся Тебе, милостью Твоею не оставляющая. Радуйся, праведная Мать и Матрона, теплая нас к Богу молитвеннице. Всякие скорби и болезни аще и претерпела еси, Мать и Матрона, непрестанно ведущий брань с силами тьмы, обличающий козни и коварства их, и изгоняющий бесы от одержимых, обачи до кончины дней твоих, помогала еси страждущим, недугающим и скорбящим, присно поющий Богу Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Ведь и многовещание не возмогут достойно прославить и святое житие Твое и чудеса, силою Божию Тобою творимая, предивная старице. Мы же, хотящи псаломски хвалите Бога во святых Его и подвязаеми сердечную любовью, дерзаем петь и Тебе, таковая. Радуйся, узкий путь и тесная врата избравшая. Радуйся, добродетельми многими просиявшая. Радуйся, всетленная в житии твоем отвергшая. Радуйся смирением, яко венцем дорогим украшенная. Радуйся, евангельский, яко птица небесная, на земле пожившая. Радуйся, Сыну Божию, не имевшему где главу поклонить и последовавшая. Радуйся, ныне в обители Христих веселящаяся. Радуйся и нас, грешных, молящихся Тебе, милостью Твоею не оставляющая. Радуйся, праведная Мать и Матрона, теплая нас к Богу молитвеннице. Спасти хотящие многое люди от страданий телесных и душевных недуг, всенощно пребывала еси праведница Божия в молитве, просяще им помощи и укрепления от Господа нашего Иисуса Христа, поющий Ему Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Стена и покров была еси во дни жития Твоего, блаженная Мати, всем к Тебе прибегающим, и по смерти не пристаеши ходатайствовати пред Богом о людях, с верою притекающих ко гробу Твоему.
тем же убо, услыши ныне и нас, грешных, скорбми, болезнями и многими печалями одержимых, и почися на помощь Твоими молитвами всем к Тебе вопиющим. Радуйся, видимый, скорая предстательница, радуйся, терпящих лишения утешительница, радуйся, честного супружества охранение, радуйся, всех во вражде сущих умерение, радуйся, неправо нас отвлекомой защитительница, радуйся, и о виновных пред судом земных Богу милостивая ходатайце, радуйся, лишившихся крова пристанище, радуйся, всех тебе взывающих заступнице, радуйся, праведная мать и матрона, теплая у нас к Богу молитвеннице. Пение ангельское слышала и си, мати честная Матрона, еще на земли живущий, научи и нас, недостойных, како подобает славить и Бога в Троице почитаемого Отца и Сына и Святаго Духа. Ему же непрестанно воинство небесное велигласно воспевают «Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя!» Светозарным светом сияет житие Твое, блаженная Матрона, освещая мрак многосуетного мира сего, и влечет к себе души наша, якуда и мы, лучею благодати Божия озаримся, и скорбный путь привременной жизни Бога угодно пройдем, и Царствие Божие достигнем, и где же Ты, Мати, ныне вселилася иси, слышащий глас наш, Тебе зовущих. Радуйся, свящи Божия пресногорящая, радуйся, бисери честный, блистанием святыни Твоей я нас озаряющий. Радуйся, свете благовонный, духом святым нас облагоухающий. Радуйся, каменю веры малодушные, благочестие утверждающий. Радуйся, звездо пресветлая, правый путь нам указующая. Радуйся, добрая воительница Христова, меча молитвы демонские полки устрашающая. Радуйся, яко все житие Твое святое непорочно. Радуйся, яко и смерть Твоя пред Господем честна. Радуйся, праведная Мать и Матрона, теплая нас к Богу молитвеннице. Благодать Божию обильно еще от пелен восприяла иси, Мати блаженная, я же выну прибы с тобою по вся дни жизни, веруем несумненно
яко и по успении Твоем, благодать сия прибогатно пребывает с Тобою. Сего ради припадающе молимся, не лиши и нас, еще странствующих на земли, помощи Твоя и заступления, просящий Господа помиловать и всех, поющих Ему Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Поюще, многое и дивное Твоя чудеса, Мать и Матрона, восхваляем Бога, даровавшего граду Москве и Отечеству нашему во дни безбожия и гонения Тя, непоколебимый столб благочестия и веры. Ныне же, блаженная Мати, благодарным сердцем воспеваем Тебе, Сице. Радуйся, мир Христов, души Твоей сяжавшая. Радуйся, сего ради многое люди, окрест Тебе к Богу привешая. Радуйся, в немощном теле сущий силу Божия благодати показавшая. Радуйся, во грете нечестных мощей Твоих, Божию милость нам явившая. Радуйся, сонма святых московских, изрядное процветение. Радуйся, града Москвы, преславное украшение. Радуйся, Отечество нашего, пресная пред Богом печальнице. Радуйся к покаянию и молитве о земле России всех призывающая. Радуйся, праведная Мать и Матрона, теплая у нас к Богу молитвенница. О, блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение и испроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставление, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его. Да и мы с Тобою сподобимся вселениях райских славить и Святую Троицу вопиюще Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! О, блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение и испроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставление, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его. Да и мы с Тобою сподобимся вселениях райских славить и Святую Троицу вопиюще Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! О, блаженная Мати, услыши ныне воскресенье
воспеваемое Тебе хвалебное пение, и испроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставление, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его. Да и мы с Тобою сподобимся в селениях райских славить и Святую Троицу вопиюще Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Ангел во плоти явилась иси на земли, Матрона блаженная, исполняющий волю Божию, аще Рождество Твое в слепоте телес не бысть, но Господь, умудряй слепцы и любяй праведные, просвети духовные очи Твои, да послужишь людям, и дела Божия явятся через Тебе. Мы же с любовью вопием Ти, таковая. Радуйся от младенчества Богом избранная, радуйся благодатью Духа Святого от пелена синеная, радуйся даром чудес из млада обогащенная, радуйся премудростью от Бога свыше исполненная. Радуйся мысленным очим о волю Божию прозирающая. Радуйся слепослующих ума мудрецов века сего посрамляющая. Радуйся души заблудших Богу приводящая. Радуйся скорби и печали утоляющая. Радуйся, праведная мать и Матрона, теплая у нас Богу молитвенница. Блаженная Старице Матрона, слепоту и немощь телесную, очищению духовному от Бога приявшая, даром прозрения и чудес обогатилася еси, и венцем небесным от Господа украсилася еси. Сего ради мы благодарне венец похвальный приносим Ти вопиюще. Радуйся, праведная мати Матрона, теплая у нас к Богу молитвеннице. Ко святей праведней блаженней Матроне помолимся. Святая блаженная мати Матрона, моли Бога нас. О, блаженная мати Матрона,
душею на небеси, пред престолом Божиим предстоящий, телом же на земли почивающий, и данную ти свыше благодатью различные чудеса источающий, призри ныне милостивным твоим оком на ны грешные, в скорбях, болезнях и греховных искушениях дни своя иждивающая, утешены отчаянные, исцели недуги наши лютые, от Бога нам по грехам нашим попущаемые, избави нас от многих бед и обстояний, умоли Господа нашего Иисуса Христа, простите нам вся наша согрешения, беззакония и грехопадения. Ими же мы от юности нашей, даже до настоящего дня и часа согрешихом, да твоими молитвами, получивши благодати велию милость, прославим в Троице единого Бога, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Святую память твою, Ты.